Мать, отрывок из поэмы Дрёмова «Сторона лесная». В печке жарко дрова горят, на стене отражение маячит. Завтрак подан, враги сидят. Что же, бабушка, все ты плачешь? Разве тужишь, что не ушла с коммунистами партизанить? Встань-ка, старая, у стола, да за Гитлера выпей с нами. Что, оглохла? А ну, живей, пить положено по уставу. Слышишь, старая, с нами пей за военную нашу славу. Ну-ка к столу ее, да налейте полнее кружку. Захмелевшее офицерье потешается над старушкой. И глаза застелила мгла, переполнилась гнева чаша. И угрюмая подошла к офицерам старушка наша. Стала скорбная у стола, сердце жгучее в груди стучится. Взглядом тягостным обвела незнакомые злые лица. А сверчок поет за трубой, и старушка с укором грозным кружку подняла над собой и застыла, глотая слезы. Я ль на праздниках не пила, я ль не знала родни богатой, я ль в радости не жила, ну так слушайте, супостаты, пью за наш, за колхозный труд, за покой у родных аинов, за пути, что ко мне ведут моего дорогого сына. Пью за весь советский народ. Задрожали в страдании губы. Пью за силу, что вас убьет, окаянные душегубы. Пью, и луком летит, ура! Пью, и ветки берез багряны. Караульные со двора в двери ломятся. Партизаны! У врагов захватило дух. Час рассвета, лучи косые. И врагам показалось вдруг, перед ними встает Россия. Показалось, шумят леса, показалось, гремят овраги, и под самые небеса кумачом полыхнули флаги. Офицер надавил курок. Хату искорка ослепила, и старушка в крови и сок кружку полную уронила. И не видит, припав к земле, и не слышит, целуя землю, как встающее в полумгле снова солнце весь мир объемлет, как от речки и там, и тут, от оврагов сырых и древних, партизаны, крича, бегут, наполняя свинцом деревню, как, ломая узор ветвей, через речку знакомым бродом в обгоревший, притихший дом сын старушки забегает сходу. Детство, утренняя звезда, свет вечерний, земля в закате, как спешил он скорей сюда, вот и снова он в милой хате. Пусть не стихла еще гроза, пусть огнем горизонт распорот. Агриппина, открой глаза, рядом сын твой, твоя опора. Глянь, как стало кругом светло, как от песен гудят поляны. Сколько, сколько, смотри, нашло к тебе в хату гостей желанных. Стань, согбенная, распрямись, стол накрой, будь хозяйкой дома. На гостей своих подивись, поднеси всем вина хмельного.